Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Мне казалось, что я предам Гарри, если не позволю ему жить дальше. Жить с правдой об огромной силе любви, которая ему открылась. Я часто вспоминала о людях, на долю которых выпали ужасные испытания. Например, они вернулись с войны и вынуждены строить свою жизнь заново. Я всегда думала, Нужно быть очень смелым, чтобы восстановиться после травмы. Ведь восстанавливать гораздо сложнее, чем разрушать. Иногда мне казалось, что нет другого выхода, и Гарри нужно убить. Но потом я понимала, что это будет нечестно. Ведь он мой герой, а значит должен совершить благородный поступок вернуться с войны и попытаться построить новый, лучший мир, хотя бы для своей семьи, а в идеале для всех. У психологии есть термин, который, на жаль, останнім часом стал известным и широкому загалу – посттравматичный стрессовый розлад. Посттравматичный стрессовый розлад развивается у человека, что переживает сильную психотравму, одну или психотравму, растянутую в времени. Наприклад, переживання тяжкої хвороби, життя у насилі чи життя з залежною людиною, переживання стихійного лиха чи втрата близької людини. Ступінь розладу залежить від того, наскільки стабільною нервова система є генетично, а також від важкості самого травмуючого фактору. У скажімо, так повсякденному житті групою ризику на ПТСР є, наприклад, жінки та діти чоловіків, схильних до домашнього насилля. Серед представників професій це лікарі невідкладної медицини. Та службовці силових структур, що за родом зайнять є свідками тяжких злочинів та їх наслідків. Або ж вони контактують з відповідним контингентом. Це так звані професійні деформації. Не звертаючись за допомогою, лікарі зі стажем втрачають чутливість, а силовики стають підозрілими і живуть у стані підвищеної пильності, що звичайно ускладнює настрій їхніх родин. У посттравматичного стресового розладу є й інші назви: в'єтнамський або афганський синдром. Навіть з назви бачимо, що все ж таки найперша група ризику безпосередні учасники чи близькі свідки військових дій. Звичайно, простіше про це говорити ніж пережити. Але ми це робимо для вас прямо зараз у розмові з психологом реабілітологом. Звичайно, що найцінніше це людське життя, і це найголовніше. Але окрім того, щоб повернутися живим, ми маємо ще розуміти, що ми маємо зцілитися, наприклад, після військових дітей. Желательно, конечно же, если були такі дуже серйозні травмирующие события, а війна. Это, естественно, очень сильно травмирующее событие, и человеческий организм он не совсем приспособлен к таким условиям, и, и такие стрессовые ситуации переживаются особым образом, то лучше всего обращаться, конечно же, к психологу. Тем более, что если по истечении 3-4 месяцев наблюдаются такие симптомы, как постоянная бессонница, повышенное чувство внутренней тревоги, ожидание постоянно чего-то очень плохого вспоминаются вдруг вот те травматические события в этой ситуации когда человек как бы находится не здесь и сейчас в мирной обстановке в своей семье или в кругу друзей он как бы туда возвращается и это помимо его воли а сюда также относятся такие симптомы как возникновение агрессии сильной внутренней на ситуации которые такая реакция на ней есть нормальная очень сильное внутреннее напряжение которое не спадает если есть такая симптоматика, это симптоматика так называемого посттравматического стрессового расстройства, этих симптомов чуть больше есть, но если они возникают через 3 месяца, через 6 месяцев, через год и не дают покоя, то обязательно нужно обращаться к специалистам, такой вот помощи оказать самому себе в данной ситуации, уже как специалист могу сказать, что ее нет. Если не обращаться, то это действительно, ведь недаром называется, расстройство. Да? То есть это приводит к тому, что у человека вообще а, меняется его жизнь. Да? То есть она становится непродуктивной, неактивной. Он начинает свою жизнь саморазрушать. У них еще, у этих людей, очень повышенное чувство справедливости. Это тоже очень важно. Мы можем показать еще такие риски, лишь у тех, кто прошел військовые действия, но еще есть родины, так еще есть люди, которые мешкали на... Территории. да, это касается в первую очередь людей, которые были в зоне боевых действий, участвовали, а также это касается тех мирных жителей, которые оказались в этой зоне. Родины людей, еще пребывают в зону конфликта. Они тоже могут по-своему это переживать, в связи с тем, что они смотрят новости и получают информацию иногда да, из зоны боевых действий. Это тоже может влиять на возникновение симптоматики. То есть сейчас мы такие группы, которые имеют на себе наибольше звернуть увагу, так сейчас? Да, да. Вынужденные переселенцы. И также к этой категории можно отнести людей, которые очень сильно эмоционально переживают события, очень сильно эмоционально включаются. И еще а, такой есть тут важный момент, о нем важно, наверное, сказать, что а, посттравматическое стрессовое расстройство да, оно развивается на фоне очень сильного стресса, а, так называемой большой Т-травмы, да, к которой относятся и стихийные бедствия, и война, уничтожение имущества. Но всегда также относятся и семейное насилие, любые виды насилия, которые могут быть. Поэтому если люди переживали в своей жизни... Психологічне, фізичне насілля, то вони як раз відносяться очень сильно в дуже групі різку. Якщо ми відслідкували якісь такі зміни, про які ми зараз кажемо у близької людини, ну там, скажімо, у чоловіка, так, і ми йому кажемо: напевно, потрібно звернутися до спеціаліста. А він, як чоловік, як воїн, як можливо, силовик за а, родом занять, він каже, я мужик, я не буду, я не, не вважаю за потрібне звертатися до психолога взагалі. А вот как я тоже являюсь волонтером кризисной службы и работаю с военными, то с этим мы тоже имеем отношения, это на самом деле так. И здесь ни в коем случае такая стратегия не давить. Здесь постараться в теплом контакте, да, в, в таких безопасных условиях показать вот те ситуации, да, которые могут разрушить их отношения. То, что касается детей, да, вот вроде детей я готов. Тем более. Сейчас нужно учитывать тот факт, что работают у нас психологи, это профессионалы, которые получили, и я в том числе, специальное образование по работе с травмой. Вот, mm -hmm. У нас целая группа людей работает в Харькове и вообще во всей Украине. Можно обращаться, и они боятся, да, что за это могут попросить деньги. Mm -hmm. То есть если вот целенаправленно искать волонтерскую кризисную службу, то можно найти специалистов. Mm -hmm. И трохи мы жили конкретнейше, в конкретнейшей загруппам, ведь еще пришли весь ковведий, еще тут в главная Особенность, наверное, основная одна такая, что им очень сложно вписаться в мирную жизнь. Если, слава богу, у них нет физических ранений, а да, то душевные раны, они все равно остаются. А война всегда оставляет раны, видимые и невидимые, и все эти раны должны быть исцелены. Если Боец чувствует, да, что он сюда пришел, и у него есть очень много агрессии на то, что вот люди да, там могут сидеть где-то в каких-то заведениях, да, в кафе, в ресторанах, а могут прогуливаться по улице. И это может раздражать, потому что там его соратники, там его братья, да, которые рискуют своей жизнью, рискуют своим здоровьем. Вот эти чувства, которые есть у бойцов, да, они все по возрастающей, да, то есть они гипер эмоционально переживают. И поэтому, когда они видят мирную жизнь, им иногда очень сложно в нее действительно войти и начать ей жить, потому что там совершенно есть другие условия, там совершенно другие, другой тип взаимоотношений, близкие взаимоотношения, поддерживающие взаимоотношения. А там все поступают по справедливости, как правило, между собой. Там есть честность, там есть открытость что не всегда есть в мирное время в социуме. Да? То есть, есть свои маски, которые люди одевают. И они это очень сильно эмоционально переживают. Если человек зазнала физические шкоды, такая сумна реальность. Конечно же, если человек был здоров, у него был привычный способ жизни, он знал, да, что он будет делать завтра, у него была профессия, он привык к какому-то укладу, какие-то привычки в течение жизни сформировались. То, когда есть ранение серьезное, а тем более связанное с тем, что есть потеря какой-то конечности, да, или потеря какого-то органа, то здесь, конечно же, очень важно обращаться к специалисту, потому что вместе с ним можно, так скажем, разработать стратегию новой жизни, да, принять ту утрату которая с ним уже произошла. Дальше уже построение да, новых шагов, новых перспектив, то, что может быть да, вот, в связи с его состоянием здоровья. Потому что сейчас, вот, я знаю, очень есть много программ по переобучению. Особенно меня лякают такие дивные новости. Кто-то там пришел из зоны АТО до своей дружины ревнивый человек пришел, я не знаю, с гранатой, так? и граната выбухнула, издается жертвой. Меня особенно столь удивляет, что придется все это до извлекать как до умовной нормы нашей реальности, что есть люди, у которых есть какие-то боевые припасы на руках. Как с этим жить? Точно нужно более тщательно всматриваться в такие ситуации. И смотреть это, ну вот действительно вот у человека была такая ревность, да вообще по жизни он сам был таким, да. Либо же это просто обострение чувства ревности на фоне того, что он увидел в зоне боевых действий. Потому что, как я сказала, эмоциональные да, вот переживания, они могут, наоборот, сильно преувеличиваться да, и по-другому совершенно переживаться. Да. Это такая гиперчувствительность какая-то развивается. Тем более, что развивается еще и э, подозрительность. И если человек в обычной жизни да, имел склонность к тому, чтобы быть подозрительным, да, и не доверять людям, то когда он побывал, это может наоборот еще больше обостриться и еще больше может не доверять, еще больше может подозревать. И такая категория тех, кто побывал у полоне. Говорить о том, что они могут сами справиться, тем более если были какие-то возмущения, если было унижение, нарушались его права. Эту информацию мы часто слышим, и это действительно есть. так да? Это не миф. Таких людей важно собирать в такие группы, как взаимопомощи, так и работы со специалистами. Потому что они могут переживать и чувство стыда, и чувство вины, что есть тоже очень разрушительным. А чувство стыда и вины может приводить к тому, что у человека тоже могут возникать сильные агрессивные состояния, и эта агрессия будет потом изливаться на близких. Не дай Боже, извечайно, а воды, кирка, как себя поводить в полоне? Может, еще с наиперше? первое? то, что некогда человеку, наверное, больше не как специалисту, а как человеку, да, это заботиться все-таки о своей жизни. Вот, то есть не стараться быть там, агрессивным, но в то же время, да, если есть люди, которые хотят физически, то стараться вот, -то выйти на какой-то диалог хотя бы, да, чтобы не получить каких-то очень серьезных физических травм. Понятно, что психологические травмы будут все равно. Да, как-то стараться, если это есть такая возможность, да, такое какое-то общение и поддержку внутри, да, вот, организовывать тех людей, с которыми ты вместе, и находить, обсуждать, какие стратегии могут быть для того, чтобы как-то все-таки вот выжить. Да. І новини для любителів проводити час у пошуці свіжих шокуючих новин. Постійно відстежуючи відео з передової, безкінечно шукаючи нові матеріали, ми отримуємо ті ж самі гормональні зміни складу крові, що й люди в процесі, тобто підвищуємо рівень адреналіну. Але природна реакція на загрозу реакція на яку адреналін бігти або бити. Якщо ми цього не робимо, а сидимо біля монітору, ми отруюємо організм зсередини. Інша крайність виміщати під впливом цього настрою агресію на вулиці або в родині. Люди, які дивляться новини, як зрозуміти, коли дивлюся новини, щоб орієнтуватися, щоб бути у курсі, щоб знати, що відбувається, і коли дивлюся новини вже занадто. Я живу цими новинами, і це ми знаємо, що теж шкідливо, так? Разниця є дійсно дуже велика, і вона зв'язана з тим, що якщо новости не становятся всей нашей жизнью, если новости не крутятся у нас постоянно в голове, если мы не обсуждаем эти события постоянно да, в тех коллективах, в которых мы находимся, мы можем не беспокоиться. Если же это у нас уже тенденция наблюдается, что мы все там, да, вся наша жизнь в новостях, что первым делом приходим, включаем компьютер, включаем телевизор, включаем как раз новости посмотреть, доверяем одному источнику, обсуждаем везде. Если жизнь течет нормально, да, у нас есть время на себя, на семью, на детей, на свои занятия, на подумать о будущем, да, и в то же время посмотреть новости, причем желательно, чтобы новости были из разных источников, какую-то информацию сопоставить, найти альтернативную, да, то тогда это говорит о том, что как критерий, так же мы в порядке. Як поводитися у наприклад діалозі, коли йде інформаційна атака. Ну, ми знаємо інтернет тролінг наприклад, чи взагалі ну такий агресивний опонент, можливо, як це потрібно глибоко дихати, чи думати про море, чи що тут може бути за поради? Ну, важна здійснення для себе розуміти, що якщо ми сидимо в чаті, то як то донести свою позицію, це буде дуже складно. для чаї, навіть якщо буде от 10 15. Тем более знаем, что сейчас есть информационная война, да, есть специально обученные люди, которые занимаются специальным вбросом такой информации для того, чтобы как раз а, вот это вот чувство агрессии в обществе и преобладало. Да. А если есть чувство агрессии в обществе, то это тоже для самого общества разрушительно, тогда мы тоже не воспринимаем какую-то информацию адекватно, мы не можем анализировать, мы не можем критически к информации относиться. Тому дуже важливо в даній ситуації просто не вв'язуватися в такі ігри. Взвестись да, з своїм блогом і писати ту інформацію, какую хочеш. Не знаю, як повернутися до нормального життя. Прийшов чоловік з війни інвалідом. Я не уявляла такого і, напевне, не готова. Все-все тепер змінилося. Він завжди працював, тепер це неможливо. без Семья будет переживать свой кризис, потому что тот уклад жизни, который был у семьи, он будет меняться. И понятное дело, что женщине придется тоже работать над собой, тоже привыкать к новому своему мужу, потому что он новый будет не только да, в связи с какими-то физическими своими особенностями, но он точно так же приходит совершенно другой и психологическим. Он будет уже по-другому, возможно, относиться к ней. Он будет по-другому относиться а, к каким-то ситуациям жизненным. У него могут поменяться его ценности, его мировоззрения. А, это такой новый этап, да, к чему готовится? К новому привыканию и построению новых отношений. И а, что важно делать, да, точно на агрессию мужа, не отвечать агрессией точно поддерживать в нем ценность того, что он сделал, что он е. Та потеря физическая, которая с ним произошла, она не зря. Что это защита ее была, да? защита ее семьи, детей, родителей и общества в целом. Дружина занимается волонтерской работой, а я скажу, что такая надмерная активность ее не прекращает. Скоро я ей скажу, або я, або такие справы. Андрей. Я прожила этот свой опыт и выходила из этого своего опыта. Я оставляю за собой сейчас волонтерскую деятельность, но я сейчас досирую. И я знаю, что есть волонтеры, не только психологи, да, и есть разные волонтеры, кто работает с временными переселенцами, кто работает с обеспечением армии. У каждого есть свои задачи. Но, как правило, люди настолько эмоционально и очень сильно включаются в этот процесс, что начинает рушиться им жизнь. Поэтому, как говорится, везде нужна норма и баланс. Як заспокоїтися, коли чоловік бере участь у військових діях? У мене все валиться з рук, не можу знайти собі місця. Він доброволець, він сміливий, розумний, витривалий, але я дуже неспокійна. Лариса Здесь тоже очень важно понимать, в каких условиях находится супруг. Та да, що вже воєнно об'язаний. У нього з'явилися і свойства йому тепер функції здоров'я. Поэтому важно здесь а, первое проговорить со своим а, мужчиной, со своим мужем а, те моменты, когда они могут связываться, да, что должна быть связь. Но эта связь не должна, естественно, как-то влиять на его весенние службы. Здесь, конечно, для женщин очень многих службы есть вопрос да, научиться самим а, справляться с теми задачами. И вопросами, которые в жизни начинают возникать. Когда жена передает через телефонную трубку о своих тревогах, о своих страхах, то вот эти же тревоги и страхи, они увеличиваются многократно вот там на передовой. Поэтому важно работать над, сам, над самой собой, да, себя успокаивать, смотреть какие-то позитивные фильмы, смотреть позитивные истории жизни, когда мужчина возвращается. Понятное дело, что мы не знаем, да, как в жизни может быть. І как говорится, готові для себя разные сценарии. Так что може би да это, ну такая сейчас действительно реальность. Ми переїхали із зони військових дій, і мене добиває думка про нас. Сусідів вони погано налаштовані. Хоча чоловік працює тут. Він став таксистом Тетяна. Ну, ми ж любимо да, сказати на кого-то і за тебя все пройдеш. можно сказать, что не реагировать, да, но не реагировать на это не получится. А, тоже так с пониманием относиться к тому, что а, те люди, которые говорят, что и ты как-то пальцем, да, что у них из за этим стоит страх, а за этим стоит претензия. Хотя на самом деле, да, вот всю вину на себя точно брать не надо. Тут очень сложный вопрос, да, он не только психологический, он, наверное, здесь и политический. И он связан с такой очень важной темой, как идентичность национальной себя, кто я. И эта тема, она вообще как-то в нашем обществе не сильно развивалась до этих всех печальных, очень трагических действий для всей нашей страны. А с мамой, неможливо жить, живушее этого нарик уже не отходит від от видно мы заспокили его есть с батьком в ежу до Чьи российские новости вы в интернете, боимся, что узривать, Да, это, наверное, важно переключить маму. А переключить можно только на то, что она любит. Если она, конечно же, согласится, потому что мы взрослого человека заставить что-то делать, ну, точно не сможем. Да. А, но здесь я так думаю, что основная функция лежит больше на отце, так как все-таки есть супружеские отношения. И ему постараться, да, там, ну, может быть еще какие-то романтические вечера, да, там в театр сходить, в кино букет принести, там куда-то пригласить на прогулку, в гости сходить, то есть вот постараться просто переключить на что-то другое, то что не связано с новости. И а, когда ну, если так мама смотрит очень часто телевизор, то естественно она будет делиться информацией со своими близкими. И эта информация будет очень много для близких, поэтому стараться ее тоже, говорить, что да, мама здоровая. Там на сматрі вас Давай ми сейчас поговоримо про те, що, о а что що вота важно для нас, для наших отношений, для нашої сім'ї, там для нашего бита. Напевне, головне не вважати психологічну допомогу чимсь зайвим чи недостойним і ознакою слабкості. Не вважати, що допомога лише не безкоштовна, а при потребі просто звернутися. А заради себе, а заради близьких, а заради миру. Звичайно, найцінніше це наше життя. Ми сподіваємося, що попереду життя мирне і щасливе. Але для цього кожен з нас має бути здоровим, врівноваженим та спокійним. Повертайтеся живими, бережіть себе. Ми з вами. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. Коли випісувалась багато людей на улиці, бо ж не понімаю, що матір права. Однажди, yeah. я yeah. узнала, що yeah. мой муж займається да. машиною. Часто ж одінна сім'я. Я считаю, що кожна семья должна на не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко: життя ще простіше.